Значит, сферой моей, если можно, презентация будет на украинском языке, я буду говорить на русском. Да, можно? Значит, сферой моей научной деятельности является является изучение работы объектных и постреляционных баз данных. Значит, целью как бы, своего выступления я хочу нисколько переубедить вас использовать своей практике объектную СУБД db 4 сколько просто обратить ваше внимание на эту СУБД. Значит, я пропущу пару слайдов, на которых... Не работает. На которых общеизвестные как бы факты. Значит, я в своей работе взял что-то нет. А он наблюдает просто и сам перещелкивает. Вы говорите клик-клик, а он такой, это, голосовой интерфейс. Почти так же эффективно, как э, Bluetooth. И... Это Linux, детка. Да. Жестовая даже. Можно, да, ногами давить. Ну, как-то три четверки управляли, знаете, там, это. Спаги ставили на плечи водителя. Влево, вправо. Очень эффективно. Значит, я взял аспект, Именно манипулирование данными. Значит, здесь список, список существующих типов моделей данных. Значит, когда мы рассматриваем реляционные СУБЭД, то для манипулирования данных мы знаем, что там существует язык. Язык SQL. Значит, когда мы с вами используем объектные СУБЭД, то здесь как бы единого подхода нет существуют в одних реализациях СУБД, одни производители СУБД. Внедряют язык манипулирования данными, это объектные SQL. Другие производители, они как бы от объектного SQL отказываются и внедряют какие-то другие механизмы манипулирования данными. Значит, что касается объектной СУБД DB4O, значит, она является бесплатной, но есть один маленький нюанс. Значит, если вы захотите использовать эту СУБД в коммерческих каких-то приложениях, то она становится платной. И ориентирована эта СУБД на встраиваемых, встраиваемых системах. Значит, касательно, касательно обработки манипуля, манипуляции данных, значит, эта СУБД поддерживает три типа запросов. Значит, это Query by Example, QBE, Native Query и SOTA э, запрос. Значит, э, самый простой из этих трех типов запросов является э, QBE, первый. Значит, ну, идея его состоит в том, что мы строим объект, который является шаблоном. И дальше, э, я надеюсь, что видно, и дальше этот объект с помощью средств, СУБД. Он как бы сравнивается с объектами, которые присутствуют в базе данных. Если идет совпадение по каким-то полям, эти объекты, так сказать, выводятся, не выводятся, они как бы помещаются в какой-то массив, например, там, там, RList или ObjectSet. Ну и после этого мы можем как бы вывести эти объекты из этого массива. Значит, следующий тип запроса это Native Query. Значит, Native Query, ну, я думаю, что тут с таким типом запроса многие, как вы сталкивались, кто программирует в .NET. То есть, вот пример, пример такого типа запроса. Значит, чем плох первый QBE? Значит, QBE мы, мы не можем использовать, пользоваться в том случае, когда у нас запрос, ну, сложный. То есть используется, например, конъюнкция или дизюнция, то есть логическое «и» или «или». Если же у нас используется и, и, логическое «и» или «или», то мы можем использовать тогда уже Native Query. Значит, ну и третий тип запроса — это запрос э, э, тип Soda. Значит, в чем преимущество такого запроса? Значит, он является в SUBD db 4 самый быстрый. Значит, какая идея его? строится э, так называемый э, Query Graph. Значит, в этом Query графе мы определяем узел, с которого, так сказать, мы будем как бы, вести поиск. Таким образом, как бы увеличивается время, так сказать, вернее, уменьшается время выборки этих объектов по заданным критерию. Да? Значит, ну, какие выводы? Значит, по сравнению с SQL: значит, запрос, который у нас может быть организован в SQL, одной строчкой, так, ну, тоже, например, select звездочка from там, table. Да? Э, объектный субтитр db4o предполагает нам как бы, э, возможность, необходимость программировать. То есть этот запрос может быть реализованный ну, там, в 5 срочек, там, в 10, к примеру. То есть все зависит еще от, от э, уровня э, человека как программиста. То есть, в принципе, это как бы самый такой вот, главный как бы, вывод. Ну а так, в принципе, все запросы, которые э, реализуются ну э, мной были проделаны, реализованы в, в данной СубД db Спасибо за внимание. Вопросы. Да, думаю, это под... Смысл? под вопрос от всей аудитории. А чем, собственно, характеризуется система управления базой данных объектного типа, и в чем их преимущество над известными другими? Например, работал с реляционными иерархическими в основном. Значит, ну, будем исходить из того, что в некоторых предметных областях мы можем как бы сущности представлять в виде объектов. И так более удобней сущности представлять в виде объектов. Хотя бы один Пример. Вот, вот, вот собственно, да Код ну, было сложно воспринимать без какого-то Без какой-то структуры да? ну, значит, Я взял конкретную предметную область э, школа, например значит э, Взял э, Построил, например, э, три класса То есть учителя Предметы и студенты Значит, э, учитель читает Какие-то предметы э, Учитель читает у студентов И студенты имеют предметы То есть организовал связи между объектами, между классами один к многому и много многим. И с помощью как бы, вот этой модели ну, попытался реализовать запросы. Значит, для чего это нужно? Значит, наступным моим как бы, шагом это будет как бы формализация. Формализация э -э, этих как бы, запросов. То есть математическое описание. Дело в том, что э -э, рассматривая реляционные базы данных, э -э мы, как бы, мы знаем, что они базируются на реляционной алгебре кода и на логике первого порядка. То есть есть математический аппарат, который описывает работу реляционных баз данных. Математического аппарата, который полностью как бы, описывает работу объектных баз данных, на данный момент как бы, единого аппарата не существует. Есть какие-то разрозненные. Поэтому, как бы, еще раз я повторюсь, целью было вначале изучить работу ну а потом уже после этого как бы формально построить, описать эту работу. Ну, то есть, ну, ну, собственно, собственно, получается скорее исследовательская работа, чем прикладная. Ну это, да, прикладная да, вот, я просто почему-то вижу, это вот, наверное, особенность как бы, вот, движения, да, у нас в каждой конференции появляется какой-то микрофон. потому что, посмотрите, э, вот, этот диск, в принципе, есть давности. Ну, вот, как бы, да, то есть была объектная модель, да, потом вот, э, было, э, сейчас уже, это был, вот, уже понимаете, уже просто да? Вот. Первое, да, второе, очень важная как бы, вот вещь, да, например, скажем, э, то, что существует э, э, стандартные и, вот, и принятые методы отображения авиационных систем в эту штуку, не принято, да, то есть вот, ну, как бы вот, и э, то есть, мне кажется, что э, ну да, то есть я вырос в обучении, сказать, что я этого не хочу, вот, я возмущаюсь. Спасибо. Я вам хочу возмущаться. <связательно> вас. спробуют выбирать Александр. На эти клей, которые вы они не дадим достаток. Они не да, я, я так и скажу. Сота, самый быстрый запрос, тип запроса, это сота. На самом Вот известно, как понятие, как Вьетнам Computer Science. Э, то есть вот именно век на БТ называли, э, ну, то есть есть так название Вьетнам Computer Science, да? Вот, так что это вещь, значит, вот, и э, ну, где-то в 50 году, когда начали их наследовать, и обнаружили, что ну, ничего ну, удобного с точки, в точке не получается, все с этим сложно. И после этого, на самом деле, э, Развитие ну, длилось в том, что он упрощеннее альпийский, и на прогнозах, да, или кайваловый. Если при том, что дело сейчас, то это кайваловая сторона, и это упрощенная кайваловая сторона языка. В очередь! А вот напомните, а наследование классов — это характерно, особенно с объектных СУПД, или нет? Но да. ну, да. ну, тогда это довольно полезная штука, которая реализована, если помните, в PostgreSQL, когда вы считаете таблицу классной, вы можете от таблицы музыкальных файлов последовать э, таблицу mp3, и ко всем таблицам э, с mp3 обращаться просто как к музыкальным файлам при желании. В общем, по скорее достаточно активно используется, Поэтому я бы в таком случае не сказал, что объектная подход к СОБД, он чисто исследовательский. Я, если можно, как бы я еще раз повторю. чисто в поддержку. Да, спасибо, спасибо большое. Я немножко повторюсь, значит, моя цель доклада была несколько переубедить в том, что нужно использовать объектные СУБД. то есть я могу вот в куларах, как бы, выйдем, поговорить на этот счет. Есть плюсы, есть минусы. Я про них как бы знаю, можем пообщаться. Но просто обратить ваше внимание, что существует такая СУБД. И есть, я уверен, есть класс задач, которые могут быть реализованы именно объектным подходом. Не обязательно объектно реляционным Ваша да. задача, для научного Теоретически Всевышнего да, и решили начать объектность из Почему вы между собой не пытаетесь сравнивать другие объекты? Ту же Каше, допустим, Ну, на данный момент просто как бы я взял одну. То есть я разбирался с Object DP, например. То есть там немножко другой принцип работы. Там идет как бы ну, маппинг класса на таблицу. Соответственно, можно использовать уже как бы там объектный SQL. Ну, это может быть в следующий раз. А вообще, как бы, для чего формализация? Понимаете, невозможно говорить про стабильность работы какой-нибудь системы, если эта система не была формально описана. Нет, я понимаю, но, но в моей статье, когда она будет на сайте, если я не ошибаюсь, в литературе номер два, там есть уже статья ваковская, в которой уже как бы есть шаги по формальному описанию объектов и данных, конкретней. Объект, там, наследование формально описывается то есть математически. То есть это как бы дальше мои шаги. Но для того, чтобы дальше описывать, я должен вначале провести исследовательскую работу практического плана, чтобы знать, как дальше математически описывать. То есть... Вы в частях, чтобы... Да. Ну, да, значит... А уже сказали, что нет. Я сказал, что она частично, частично свободна. Нет, не бывает частично ну, она, она свободна, но если вы хотите ее использовать в коммерческих приложениях... Значит, она не свободна. Точка. Какая ли GPL. Нет, не бывает GPL с оговоркой на платность коммерческого использования. Если хочется закрыть с это будет уже не GPL. То есть официально она как бы свободно распространяемая. Единственное, есть оговорка. Вот, следующий докладчик. Вопрос еще есть? Спасибо. Спасибо за внимание.